Does my night vision work? No. Just my trusty lighter. I just saw them hatch. Shit. I think the lighter keeps them away from touching me, but they can get awfully close. Oh, yeah. Oh, what the fuck? Gah. I can't believe that actually killed them. I thought they were super hard to kill. I remember shooting them a lot. Right, well, let's keep moving. Get that going. There we go. Fire would be good, wouldn't it? Is it really worth using a whole Molotov here, though? God, that is disgusting. Ugh. I think it's releasing radiation. Get out of here. Yeah, this will be great. Oh, my flashlight works now. Oh, this looks like a deeply cursed room. This looks like a boss fight room or something. Die, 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 damn you. Fuck off. Too many of them, I need to just go. Oh, let's turn on lights? No freaking fuel. I'm guessing this is empty. Yeah. Be way too convenient. I want to just throw a Molotov and burn that whole putrid mountain. I think fuel is my main goal. I probably need that to continue.
Come on, burn it. All right. You gonna flop over? Or what? Okay, it's weird. Right, I don't think there's fuel down here. I think I need to go up. I'm sure that's not going to work without power. Let's just run there. Lights. Thank God. Please be light behind this door. Please be outside. That is not outside. Oh, this might be Leota, I wonder. Because they came through here, right? Blood-soaked letter. There was no rail car up there. Why did we even think it would be? Sure, the Marauders used it to come here, but wouldn't they leave someone to guard it? So when that someone understood the others were not going to come back, he just left with it. And it looks like we're not coming back either. The spiders were just making noises in the dark corners while we were going there, but on the way back, they pounced us as soon as we shut the gate. Not that coming back would do us any good. Roman is not a forgiving type. Leota would be able to talk him into letting us back, but she had her mind set on leaving and she left. On foot, no less. Gotta admire her guts, but still, she's crazy. Then again, she could actually get somewhere. It's time. The spiders are close. Farewell, everyone. So a whole group tried to get out, and they were banking on this rail car being there. And when it wasn't there, they decided to try to go back, and that's when most of them died because of the spiders attacking them, but it sounds like Leota didn't care about the rail car. Or, I mean, they probably cared, but they wanted out so bad they just said, alright, no rail car? Fine. I'll just walk away. Leave on foot. Hope they made it. A workbench. Thank you. How are we looking? We need medkits. I have so much of this first type of material, but not that much chemicals. I mean, still a good amount. Let's make a couple filters.
4 medkits, leave room for maybe finding a medkit, potentially. Make some more shotgun rounds. Those are all good. Those are all good. Clean some stuff. Oh yeah, this is totally trashed. I have almost no chemicals left. Staircase up. That's good. Sound of spiders. That's bad. Hey, rat buddy. Oh, sounded like the master. Right above me. Oh, God. Yeah, I think I'll just leave that little mushroom there. Hey, buddy. No, not afraid at all. Takes a pet, no problem. That's a good rat right there. This would be... I think this is most of the group that tried to come back. I think most of them died in this room. I can see a little bit of light out that hole. I'm sorry I lit your body on fire. At least you'll be warm in the afterlife. Alyosha! In the flesh, I think. Must burn all webs. Как же я рад тебя видеть! А я с нашими связался наконец-то. Волнуются. И я их понимаю. В общем, Тёма, тут все не так просто оказывается. Давай сюда, покажу. Пошли, Артём. Слышишь, счетчик как трещит? За плотиной черти сколько тонн отравленного ила. И очень скоро этой долине крышка. Плотина еле держится. Глянь свой бинокль, если мне не веришь. Oh, Jesus, yeah. Нельзя that thing's falling здесь apart. Никому нельзя. Ладно. Yeah, thing about dams. They need a lot of maintenance. They really do. The incredible eroding forces of such a massive amount of water and all sorts of other things that happen around dams. Just such an incredible concentration of water and forces. And it just wears away at dams, no matter how, pun intended, damn good they are. They need constant maintenance. Канатку видишь? Детишки эти построили, пока дрянь это не так просачивалась. Нам туда. Старик говорит, Аврора скоро будет на дамбе, так что берем ноги в руки. Я чё так гоню? Кажется, на Авроре не все в порядке. Похоже, у Ани дела плохи. И скоро мы узнаем, насколько.
Двигаем, Артём! Ух, грязюки сколько! Looks like a permanent down kind of place, sliding down. Which means I think I need to check out this place first before I go down there. I spotted it from the helicopter. I don't think I'm supposed to be here, but it looks like an open door. Oh, fuck me. Teasing me. I wonder if I can go down there. I'm gonna save the game. Wait for the save to actually go through. Is it going through? There it is. Okay. I'm probably never getting back out of this pit. But I just want to try. Oh, yeah, it was fine. Hey, what's up? Didn't think I'd come from this way, huh? Эх, чувак, ты бы знал, какую я тут фемину встретил. Просто отвал башки. You're talking about Olga, aren't you? Mm-hmm. That's fascinating. I'm not gonna listen to Alyosha. Storm's brewing. Oh man, look at all these old abandoned houses, kind of like falling down the hill almost, just falling apart. So cool. You're supposed to be in here. Can I get out? Uh-oh. Yeah, I had to load my save game to get out of there. So I just explored the first building. Unfinished letter. Oh, I think it was from Liuta. It was a mistake. We shouldn't have left. I should have stayed with Roman. Then I could still hope there was real life somewhere out there, behind the dam, and the guys would be alive. Now I know what's out there. It's a sea. Endless. Of radioactive water. All the pus of this gangrenous world is gathered there to one day flood the tiny sandbox that was our universe for so many years. The dam won't last long. The reservoir used to be much smaller. And now I walked for a week and didn't see the end of it. If you find this letter, please, tell the others in the valley. Then again, what's the point? It's not like there's anywhere they could go. Everything is coming to an end, just like the gas in my lamp. I don't want the spiders to get me. The whole thing seems so stupid now. Alex, I'm sorry. I guess Liuta didn't make it then. Oh, shit.
I don't like the noise more than the feeling. Had to bring me back. You tried to sprint across it. It's like, no, you're supposed to fall. Come back here. I've got a cutscene to do. Ah, oh, shit. You don't have a broken leg, do you, Alyosha? No? No, I guess we're okay. Good. Oh, they're about to die, aren't they? Oh, holy shit. Alright. Alyosha, where did you go? Did you die and fall with all the other stuff? Well, time to fight the Master on a tiny little peninsula above a huge ravine while everything's on fire and falling apart. Oops. Tried to select. Oh my god. Oh, that one. Oh, fuck. Oh my god. That should do it. Damn, Alyosha, not a scratch on you. Ну давай, Тёма, помоги. Нужно канатку подтянуть. Готово. Оля! Я же говорила,
Им просто нужно было пройти. Ты точно со мной не поедешь? Извини, Алёша. Не могу я вот так взять и уехать. Как бы ты мне ни нравился. В таком случае, сударыня, разрешите откланяться. А, черт. Оля, я вернусь. Я буду ждать. Артём, двигаем! Оля, помни, что я говорил. Уводи людей из долины. Заплати на них смерть. Хоть бы ей удалось! Они же упрямые, как я не знаю! Как птички малые! Только что с виду, как зверь! Заиграли! Пионеры, что вы! Ну, она справится! У нас все плохо. Нужно спешить, времени мало. Ни воздух, ни лекарства, что мы нашли по дороге, ничего не помогает. Болезнь зашла слишком далеко. Идем. Пока Аврора шла вдоль отравленного моря, разлившегося за плотиной, все молчали. Мы ведь верили, что вернемся. Теперь, увидев зависший над долиной дамоклов меч, мы знаем, этому не бывать. Алёша весь извелся от волнения, ведь там осталась Оля. Может быть, ему и удастся с ней связаться, предупредить. Что будет дальше? Да что угодно, я готов ко всему. Кроме одного. Аня, пожалуйста, держись. Без тебя мне незачем жить, не о чем мечтать. Тем более, что если бы не моя мечта, ты сейчас была бы здорова. Артём, знаешь, я когда эту фотку с Тихим океаном нашла, я почему-то решила, мы до него обязательно доедем. Все эти реки, горы, пустыни, это все не то. Океан и точка. Верила, что доедем. Доеду. Артём, я знаю, я справляюсь. А если сама не смогу, ты ведь меня опять спасешь, правда? Артём, прекращай себя мучить. Мне просто больно на тебя смотреть. На вас с папой. Не виноваты ни твоя мечта, ни его вера в оккупантов. Это просто судьба. Дурацкая тряпка на ветру. Бетон гнилой. Склад этот идиотский. Артём, иди. Я ей наркоз дам. Пусть поспит немного. Идем, братка. Там разговор есть. Эй, золотые руки, ты тебе тоже подтягивайся. Степа, ты это, в рубку давай. Да, сейчас иду. Ну, скажи, что случилось, Настена? Кто тебя обидел? Никто. А чего же ты плачешь? Я боюсь. Боишься? Что случилось?
Вот, кашель у меня. Друг, как у тети Ани. Да что ты, Настенька. Ты ведь газом не дышала. Это просто простуда. Это мы мигом вылечим. А тетю Аню? И ее вылечим. Лекарство найдем, и она сразу пойдет на поправку. Правда? Честное слово, так что не волнуйся. Хорошо, не буду. Спартанцы слово всегда держат. Мне мама рассказала. Так и есть, Настя. Так и есть. Hey, Sam. Артём, не волнуйся, все будет окей. Аня сильная. Оля, это Алёша. Как и обещал, выхожу на связь. Надеюсь, ты слушаешь. Мы осмотрели плотину и водохранилище. Вам нужно уходить как можно скорее. Как минимум, пока не начались дожди. Плотина еле держится. И если ее прорвет, всю долину смоет, а что останется, превратится в мертвые земли. Так что уходите завтра же, а лучше вчера. Договорись с остальными девчонками и поставьте вопрос на совете. Тогда даже пираты никуда не денутся. Только оставь мне весточку, чтоб знал, на какой край света за тобой отправляться, когда вернусь. Засим вынужден откланяться, как минимум, до завтра. Оревуар. Хоть бы услышал. Все-таки в церковь идти. Хотя, это же Олька. Ее сам черт не остановит. Не то что табу дурацкая. Stop for a second and take a smoke. Not right now. What's the plan? Anna. Давай. У нас новости. Нехорошие, похоже. А других у нас уже давно не бывает. Давай. Ну, одной меньше, одной больше. Непростой разговор будет. Этот снимок Новосибирска мы сначала посчитали испорчен. Так, а что здесь? По описанию зоны сильного заражения показано зеленым. А некорректные данные — малиновым. Но только сегодня я заметил одну сноску. В общем, к некорректным данным относятся выходящие за предельные для измерительной аппаратуры значения. Простыми словами, зашкаливает там. До Новосибирска еще 500 километров. Радиация за бортом уже почти как в Москве. Это чем же туда стрельнули? Может, газ? Снимкам уже 20 лет. Уровень радиации, конечно, снизился, но... В общем, Новосибирск, похоже, смертельно радиоактивен. И что теперь делать? Я скажу, что делать. Мы с Артемом пойдем. Это не по-моему. Мы все пойдем. Товарищ полковник. Она моя дочь. Его жена. Я своей паранойей по поводу оккупантов загнал ее в тот чертов подвал. Артем своей мечтой вытащил нас из Москвы. Так что мы оба виноваты. Тем не менее, мы орден. Мы один экипаж и должны действовать вместе. Обсуждать тут нечего. Это не задание ордена, это наше с Артемом личное дело. Добровольцы не нужны. Второе. Мы не знаем, где точно находится лекарство. В центре города или в одной из лабораторий Академгородка. Так что жизнь Ани и в ваших руках тоже. Ну и третье. Куда бы мы ни двинули на носу зима, и застрять на Авроре в снегах нам что? Никак нельзя, это точно. Помните, что Ермак рассказывал? Напомни ему. Охранник города — большой музей железнодорожного транспорта.
Там наверняка найдется снегоочиститель для Авроры. И того, обыскать лабораторию в Академгородке и подготовить Аврору к зиме. Вот ваши задачи. Экипаж, приступить к подготовке. Также с этого момента постоянно следим за радиационным фоном за бортом. Сэм, ты первый. А что там радиация смертельная, так это вообще-то хорошая новость. Вы имеете в виду, что некому было аптеки и больницы грабить? Точно, в отличие от городков, что мы обыскали. Товарищ полковник, я по костюму. Да, что там с ними? Комплектных получилось собрать, только два. Видишь, как раз на нас с Артемом. Против судьбы не попрешь. Помогут. Ну как? Понятно, от пыли защитят. Но там и прямое излучение такое, что... Ясно. Усилить защиту сможешь? Конечно. Листовой свинец у Ермака в запасах есть. Только в костюмах и так не особо удобно. Ничего, мы там танцевать не собираемся. Сколько времени нам это даст? Может, пару часов. Все равно мало. Лучше, чем ничего. Не волнуйся, прорвемся. Я еще в машине кабину свинцом подобью. Постарайтесь выходить как можно меньше. Спасибо. Приступай. Есть, товарищ полковник. Только в гальзейских путевых бригадах народа от облучения погибло. А в Москве ведь, похоже, близко такой радиации не было. Да, их эти рисков ни по что не проймешь, сам знаешь. Лучше про музей ты расскажи, откуда знаешь про него? Я же пока в метро работал, интересовался. У нас под Москвой экспериментальный полигон есть, железнодорожный. Техники там скопилось уйма. Вот музей организовать и решили. А место нашли в Новосибирске. Ого! И тебе не ближний свет. Да, не ближний. Но перегнали все потихоньку. С остальных полигонов тоже собрали, что поинтересней. И лет за 15 до войны открыли музей. Ясно. А снегоочиститель-то и там точно есть? Точно. Его как раз от нас перегоняли. Знаменитый образец. Тебе понравится. Это и наверняка. Ну, пойду я. Может, ТТшнику посадить надо. Да, может быть. Я все же думаю, надо нам будет и центр связи найти. Как? Где? На снимке засвечен целый квадрат. Причем смотри где. В Академгородке, конечно, грязно, но если быстро обернемся, то ничего страшного. А вот там... Видишь? Конечно, не центр города, но все равно. Там искать только место под могилу. Ну, там посмотрим. И смотреть нечего. Думаешь, полковник просто так нам задачу на центр связи не ставил? Думаю, непросто. Я понимаю, чего ты. Не дурнее паровоза. Тогда о чем мы сейчас вообще? Полковник сказал, что обсуждать нечего. Они с Артемом все уже решили, и мы должны уважать их решение. И верить, что все получится. Мы ведь кто? Спарта. Именно. Вот и давай планировать маршрут к лаборатории. Хорошо. Главное пятно не зацепит. Well, I think this is a pretty good place to end the episode. So, I hope you've enjoyed so far. And when I return, we're gonna go around the train a bit more and then probably leave on our very, very dangerous mission.